Добрый вечер, дорогие мои. У меня про Чихачева есть плохие новости и хорошие новости. Начну я с плохих, что не могут набрать вины на отца Ионаникия, епархия, и продолжает собирать на него компромат. Черноту, грязь продолжает собирать. И в этих целях приехал Андрей Ефанов со съемочной группой в храм, открыл храм и решил снять, как в храме есть паутина, паучки, черные пятна, и давно храм не ремонтировался. Прием старый. Этот прием и на мне использовали. Ко мне тоже, когда я был отстранен уже от службы, ничего не мог проконтролировать, приехали, зашли в часть храма, которую мы не ремонтировали, зашли в кочегарку, где на растопку лежали старые партийные книги, и сфотографировали лампочку там, и сфотографировали книги издалека, вот как в храме содержатся книги. И немножечко грязи в кочегарке, причем написали, что это все в алтаре. Хотя я уже год в храме не служил, но зафиксировали мое вот такое неправильное отношение к храму. Здесь тоже решили то же самое сделать. И вы увидите дальше съемки, как они это делают. И увидите, как с телеобъективом куда-то под потолок, под купол нацеливаются, там ищут. Потому что внизу, вы тоже в кадре увидите, все чистенько и хорошо. Там бабушки, старушки все время стараются. Но вверху, под потолком, конечно, что-нибудь найдешь. Храм десятилетия не ремонтировался, потому что там некогда его ремонтировать. Там постоянно народ, службы и все такое. Вот. Так что эта новость плохая. Продолжают копать, продолжают искать вот всякую грязь. И этот Ефанов, как начал это, как приказано ему, так это и делает. Но еще хуже новость. Но еще хуже новость, что они ведут себя там как бесы, оскверняющие этот храм. Вы только посмотрите, священники входят в алтарь, не перекрестившись, не положив никаких поклонов перед престолом. Их оператор проходит ось, даже не задумывается между вратами и престолом, который священники-то не пересекают. Они за престольную ось пересекают священники, ни разу не перекрестившись, ни разу не перекрестившись. Я могу только констатировать, что это абсолютно неверующие люди. И после таких нужно просто переосвящать храм. Я знаю, насколько у отца Ионаникия это было строго, чтобы в алтарь, не дай бог, какой-то чужой человек не зашел. И здесь Ефанов входит как по магазину. Вот. Но новость хорошая, что это все зафиксировали казаки. Казаки увидели, что они вошли в храм, и своей фиксацией не дали им совсем уж там разгуляться. Вот. Поговорили с ними, пообщались с ними, тоже очень интересный разговор. Те, кто Ефанова знает по телевизионным съемкам, иногда он там появляется, зайчик такой, всегда сидит прямо. До сих пор не может никак быть полностью понято нами людьми. Мы видим, что Господь страдает. Но Господь страдает не только на кресте, Господь страдает и сейчас, когда мы
живем не по заповедям Божьим, когда мы живем так, как не может жить христианин, нарушая все, завидуя и гордясь, тщеславясь, превозносясь, обижая ближнего, не помня о том, что Господь говорил нам, что судить Он будет нас потому, как мы относились к своим окружающим. Вот посмотрите на самом деле, какой он в жизни наглый человек и как он себя ведет нагло. И что он здесь делает. Но радостная весть, что отец Ионаникий держится, что вокруг него много народу, что народ едет большим потоком, и что он не прекращает служение, посчитав, что указы, которые выпущены, они беззаконные, выпущены беззаконниками, и он имеет на это право. Имеет право. Вот. Это должны дальше разбираться, но вы сами знаете, какой у нас суд, какие суды, и кто дальше что может разобрать, уже заранее понятно. Заранее понятно. Но вот последняя печальная новость, что дело продолжается. Оно, видать, еще будет долго достаточно. И вторая неплохая новость, что, возможно, и не украли много икон или какие-то иконы. По крайней мере, пришел алтарник, он не подтвердил. Казаки все время твердят о том, что были 4 иконы с Афонского монастыря, но алтарник в алтаре как бы ходит и не видит, что там что-то пропало. Но были ли они в алтаре, это другой вопрос. Где они были и как они лежали в алтаре или где-то, в общем-то, здесь ничего не говорится. Но там очень смешно говорится, как Ефанов утверждает, что члены епархии, значит, из разных отделов не могут скрыть, что иконы забрали. Боже мой. Вот. Очень смешно. Очень смешно. Меня порадовал настоятель новый. Скромно, стеснительно, чувствуется, понимает, какая вся эта грязь тут льется ни с того, ни с сего. Он там бывал неоднократно. И главное, это он знает, как жители относятся Верхнего Ландиха, где он служит, Пестяков, ну, всех окрестностей к отцу Ионикию. И как они считают, что это, конечно, позорище, то, что делает епархия сейчас. Так что смотрите съемки дальше. Я их без изъятий, в том числе и там, где меня ругают. Вот этот Ефанов всегда и утверждает, что с него сняли сан. Я его 100 раз спросил, покажи указ патриарха, где с меня сняли сан. Нет, он на словах все, что хочешь, может говорить. Потому что человек абсолютно безнравственный. Человек, сменивший жену на другую жену прямо во время служения священником, может ли быть нравственным и может ли быть вообще честным человеком. Вот таких и держат в епархии для того, чтобы они все, что прикажешь, сделали. Потому что на самом деле это давно не священник, это давно вот такое существо. Здоровья всем, радости, молитесь об отце Ионаникии. Вот, и можете съездить к нему, пока он там. Служба ведет, прием ведет, доехать через Иваново, через Палех в сторону Нижнего Новгорода. Ну, доехать может. Дорога у нас сейчас, слава богу, хорошая. Так что здоровья всем, будем ждать новых новостей. И мы договорились, что новости будут присылать прямо мне. Смотрите дальше съемки казаков. Аминь. Отец Андрей, о каких конкретно иконах идет речь, что нужно обязательно, чтобы мы зафиксировали сейчас? Ну, прежде всего здесь речь идет о ценных иконах,
Вот вы видите. Сейчас, секунду. Давайте. Не знаю, вот можно? Сейчас мы подойдем. Быстро в карман положите. Да, это чтобы потом икону в карман положить. Вот сюда. Да. Не страшно, что правда? Давай, хорошо. Сейчас, секунду. Чтобы потом подождите. все правильно расписать. Да, вот. Вот мы видим старинные иконы. Давайте фиксируйте их. Видите старинные иконы? О них идет И речь. насколько я понимаю, что вот иконы на месте. Правильно? Говорят, что пропали какие-то иконы в алтаре. Да, с алтаря пропали иконы, 4 иконы. Дело в том, что 16-17 века. при приеме передачи в храме совершалась фотофиксация. Вот. Файл с фотофиксацией находится в епархии. Мы можем сделать сверху сейчас. Вот. То есть мы сейчас фиксируем все то, что мы видим здесь. Достаточно стабильно. А давайте вступительное скажем, с чего началось? Пошел какой-то кто-то написал или что? Вчера в сети, значит, в Ютубе был выставлен ролик лишенного сана Макарова? священника Михаила Махова, где он рассказывал, что якобы из Никольского храма села Чехаджин были найдены иконы. И вот мы сейчас находимся в этом храме, смотрим эти иконы и видим, но вот пока визуально я вижу, что все иконы на месте. Это, конечно, после того, как проведется вся съемка, можно будет говорить точно, какие иконы на месте, какие вот мы видим. Иконы, конечно, в ужасающем состоянии. Иконы 16-17 века пропали. Они срочно, конечно, нуждаются в реставрации. Давайте так вот пройдем. Ну, насколько я понимаю, вот все как было, здесь все на месте. Насколько вот то, что я здесь вижу. А можно задать вопрос? Да. С алтаря говорят, там 4 иконы. Ну вот, мы единственное, мы тогда с оператором зайдем, Да. ну и с вами, естественно. Мы просто пройдем по периметру и посмотрим, зафиксируем то, что есть. Так их уже вывезли? У меня есть фотофиксация, которая была сделана в момент приема передачи. Вот. Так вы не зафиксировали те 4 Я не иконы могу 16-17 я по века? этому поводу сказать ничего не могу. Я фиксировал то, что находилось в алтаре на тот момент, когда я туда зашел. Вот у меня имеется эта фотофиксация. Все остальные вопросы к ревизионной комиссии Книшевской епархии. Вот. Но я, насколько я видел, был свидетелем того, что ни одна из икон не пропадала. Никто, вышедший из храма, ни председатель ревизионной комиссии протоиерей Андрей Колосов, ни новый настоятель игумен Антоний Мазурин. Отец Андрей, давайте Не мы с вами выносили. будем работать Не выносили. дальше. Ну, я отвечаю. Да. Смотрите, скажите, пожалуйста, было очень важно нам зафиксировать состояние храма. Как вы Состояние можете... храма, ну, вы сами видите. А что написано? Состояние храма, вы видите. Здесь надо пойти, храм находится в достаточно таком состоянии, не нуждающемся в реставрации. Когда последний раз здесь был какой-то ремонт? Я не знаю, по этому поводу не могу ничего ответить, потому что это вопрос, я не настоятель, я не могу сказать, когда здесь проводился ремонт. Проводился ли здесь ремонт в последние годы, я не знаю. Похоже, что давно, судя по состоянию храма, ремонт проводился очень давно, ну, десятилетия назад, но я не знаю. Ну, финансы, все зависит от финансов. Ну, Если бы епархия выделяла какие-то деньги, конечно, здесь был бы колоссальный ремонт. понятно. То есть епархия не выделяла деньги, правильно? Да, епархия не выделяла деньги, как не выделяются деньги не на один храм, потому что храмы восстанавливаются за счет прихожан. Епархия не выделяет деньги. Здесь не было Потому что прихожан? епархия не имеет своего бюджета иного, чем те взносы епархиальные, которые платят приходы. У нас просто никто больше, у нас денег никаких нет. Ой, дальше не пишем. Нет, пишем. Что случилось? Вот вы говорите, владыка Никон. А вас владыка Никон выделяет на ремонт храма деньги? У нас спонсор. Ну, спонсор я понимаю.
Спонсоры выделяют, я понимаю, ну не владыка же нет, правильно? Ну, казачий кадетский корпус, он много чего поди выделяет. Вот, видите, Ну, то есть прихожане. Нет, владыка именно. То Никак. есть владыка... Да, находит спонсоров, находит спонсорскую помощь. Владыка находит спонсор на восстановление храма. Понятно. Ну, я просто не знаю. Что у нас случилось потом? Я не знаю просто, что делать. Но на самом деле в такой ситуации надо делать следующее. Я даже скажу, что нужно делать. Нужно писать отцу Ионикию, писать епархию письмо. Можно написать митрополиту, можно написать в патриархию письмо, в котором указать в этом письме, что такие-то, такие-то иконы, принадлежащие мне, имеющие такую-то ценность. Да, как было сказано со слов, что они были пожертвованы афонскими монахами, очень ценные. Да, если иконы. это его собственность, то он может написать письмо. Больше я не знаю, что еще сделать. Пойдемте, значит, не оператор, вам нельзя в алтарь. Да, не вы женщина. И давайте, братья, пойдем. Вот, ну здесь особо ничего нет. Вот так вот, проведите камерой. На всякий случай. Ничего здесь ценного нет. Фиксировать особо нечего. Да. Так, очень. Нам надо, говорят, что иконы пропали с алтаря, нужно сделать видеофиксацию алтаря. Вот вы, оператор, будьте добры, пройдите, вот братьям надо зайти, они тоже делают видеофиксацию. Вот. Ой-ой-ой, так вот, пожалуйста, больше так не ходите, здесь не положено проходить. Ну, человек не знал, но на будущее мы скажем, куда можно идти, куда нельзя. Так, значит, со слов казаков, иконы, 4 иконы старинные, Да, были пожертвованы которые с были Афоном. собственностью отца Ионикия, пропали из алтаря. Надо пригласить алтарника Алипия, монаха, который вот здесь вот только что был. И он Его точно можно скажет, конечно, вот они же приглашали его. Вас двое, один не может сходить за Алипием? Да, ходите Ну, за ним, пожалуйста. Сможете? Сходи, да, Будьте пригласи добры. его, Просто объясни ему сейчас сразу все. этот вопрос определи. Так. Можно вот заходить. Вот. Попробуй пока сейчас. Не слышно? Не, нормально просто. Так, можно проходить вот здесь. Вот. Нельзя больше проходить вот там. Там только священники ходят. И то только во время службы. Ну вот, фиксируйте. Вот иконы мы видим. Какие иконы. Все здесь видно. Вот. Ну, вы что-то об этом слышали? Нет. Ну, вот я тоже как-то... Мы все были вместе. Я не представляю себе ситуацию, когда кто-то мог бы отсюда унести. А еще мне интересен момент. А в тот момент кто здесь пребывал, когда храм опечатывали и вешали замок? Председатель комиссии, батюшка был, секретарь епархии, я, юрист епархии. Ну вот 5 человек было здесь. Еще и Сергий присутствовал. А полицейские присутствовали? Нет. Участковый. Участковый был, да, был. А участковый почему здесь был? Участвовал. Я не знаю. Кто его привел, Я не участкового? знаю. У нас вроде бы церковь отделена от ну, государства. понятно. Почему здесь Я были не могу участковые? сказать, почему участковые. Не могу ответить на этот вопрос, я просто не знаю, почему. Участковые. Я здесь был просто как член комиссии, кого приглашали, почему участкового приглашали, я ответить не могу. Это секретарю епархии, он был председателем этой комиссии, вопрос к секретарю епархии, я не могу сказать. Вот. Ну, сейчас вот придет человек, скажет, какие иконы пропали и в какой момент они пропали. А когда он узнал, кстати, а как он узнал, что пропали иконы? Вы кого-то отпускали в алтарь? Нет, здесь, говорят, были свидетели, видели, как их загружали в машину, в автомобиль. Понятно. Заносили. При мне мы выходили из храма все вместе. Вот все вместе мы выходили. И ни у кого в руках не было никаких даже пакетов. А размер икон?
Не могу сказать. Хорошо, ладно. Вот. Но представить себе сговор людей, которые из разных отделов епархиальных и прочее, я не могу такого представить. Вообще ситуацию, когда просто... Я с трудом представляю себе, что священник может украсть икону. Ну, такое, наверное, такое все-таки бывает, да. Но чтобы епархиальная комиссия могла увести икону, нет. Это не то, что маловероятно, это просто практически невозможно. Но, конечно, очень, очень было бы интересно, чтобы эти люди, которые это сказали, они об этом официально заявили. Потому что это, правда, очень было бы интересно выяснить, откуда у них такая информация и что это за икона. Вот нам тоже всем интересно, Да, и что и куда, какие Я иконы. согласен. Потому что есть такая информация, что иконы изымаются очень, Ну, мы с вот очень сейчас, старых мы сейчас, храмов и вот- куда-то могут продаваться за очень большие деньги. Да, и заявил это лишенный 10 лет назад сам Михаил Махов. Но который- это не только Михаил Махов, Это заявление было с его стороны сейчас сделано. много кто. Вот, говорит об этом. это заявление было сделано. При этом он обвинил людей, которые ни на каких кражах никогда не попадались. И то, что он говорит, абсолютно голословно. Например, он в предыдущем видео вообще заявил, Ну, давайте что он был здесь богаче. на личности не будем А почему нет? переходить. Это личное Что заявление. он, это я Это лично было выступал. заявление конкретного человека, понимаете? Так, значит, ну тогда мы дождемся, давайте зафиксируем сюда, поедем. Да. Вот. Мы вернемся к этому. Да? Давайте еще по 3 минуты находим, снимаемся. Ой. Так, надо вот пойти сразу, давайте по периметру проходим, снимаем вот эти все иконы. Снимаем. Вот иконы. Потом, чтобы потом было все понятно, какие иконы были на месте, какие пропали, потому что есть фотофиксация. Можно все сравнить. Все сравнивать. Тормози. Да. Смотри, сейчас снимаем обязательно иконы. Вот с этой стороны. Сейчас мы поднимемся. Обязательно состояние стен. Состояние Да стен. понятно, это все понятно. Состояние икон. Сейчас фиксируем. Давайте. Все, что они делают ту фиксацию, которая... Вы бы лучше там. подвиги батюшки архимандрита Иоанникия Мы видим подвиги. рассказали, сколько он людям помог, исцелившийся от онкологических заболеваний, от СПИДа, Я наркоманы, думаю, пьяницы, это очень будет хорошо, если Да, об этом будет очень хорошо. духовно если об больные этом люди. рассказать. Если А об вот этом- это вот ходить снимать здесь паутину, Понимаете? а потом всякую Давайте чернь так, за давайте батюшку давайте Иоанникия исходить из монтировать, следующего. это, Давайте- я думаю, давайте неприлично, исходить даже и из- вам. Подождите, Если вы знаете давно давайте батюшку исходить из Иоанникия. следующего. Давайте исходить из следующего. Вот вы знаете об отце Иоанникии много всего хорошего. Никто вам не запрещает об этом говорить. Вот. Я знаю отца Иоанникия давно. Но я скажу честно, мне о нем хорошего сказать нечего. Да, а мне есть чего Ну вот, хорошего видите, сказать. вот вы должны рассказать. Значит, вы не знаете Вот вы ничего. должны- Я не знаю. Или недолюбливаете Нет. батюшку Иоанникия. Почему? Нет, Потому я что- просто не знаю. Да все вы знаете. Нет, Всё вы хорошего не знаете. знаю. Все вы знаете хорошо. Нет, не знаю. Да. Понимаете, я не знаю. Я не знаю Ну, ничего такого, придет что- время, узнаете. Ну вот, может быть. Все узнаете. Я вполне могу ошибаться. Я не утверждаю Ну, свою вот правоту. тогда, да. Потом вы расскажете. Нет, я не утверждаю свою правоту. Ну, вот вы можете рассказать. Я вам уже А рассказал. Вот вы думаете, что каждый, кто приехал к отцу Иоанникию, все
Я знаю об отце Ионике только все хорошее. Вот. Плохого я Так ничего вот не вы и знаю. расскажите хорошее. А я не сказал, что я о нем что-то плохое. Ну вот приехали я сказал, снимать паутину какую-то. понимаете, я сказал, Потом что я не могу сказать смонтируйте ничего. ролики, Я как здесь все плохо, Объясняю, я вам сказал. как здесь людей держат Я не могу в подвалах, сказать в ничего. цепях. Я не могу сказать ничего хорошего. Я не сказал, что я могу сказать о нем что-то плохое. Причем здесь плохое? Дело не плохое. Плохое я могу сказать только одно. Когда священник, будучи запрещен в служении, дальше совершает службу, вот вы мне вот это. За что запрещали? Нет, Что, не батюшка важно, что-то за что. нарушал? Какие-то Нет, не важно канонические за что. Есть каноны. правила, Когда священник, каноны, вселенские соборы. Батюшка служит как положено, ничто не нарушает, никогда не нарушал. Ко всем относится с любовью, даже и к вам, Замечательно. ко всем людям. Его за это Всем можно, помогает. Его за это можно уважать. Так, вот у нас человек по поводу икон, может сказать, да? Вот алтарник идет, да. Да. Ну, давайте. Я контролирую. Вот пришел алтарь. Нехорошо вы, батьки, делаете, нехорошо. Я- Время придет, все Вот узнаете. скажите, я что-то делаю сейчас. Ну зачем вот эту паутину вы там снимаете какую-то? Я не снимаю. Ну вы же что привели людей снимать это Я всё. выполняю то послушание, которое мне было дано. Мне было сказано привести... А этих что вы людей не для съемки. выполняли то послушание, когда батюшка Ионикий помогал людям, нуждающимся, Мне не бедным? давали послушание Почему? помогать отцу Ионику. Почему вот это вот не публиковали? Мне не Можно давали. всем пройти, чтобы я смог Сходи туда, зайти сходи, сюда, да. смотри, все. Где, какая отсутствие. Какие иконы пропали, скажите? Туда нельзя ходить. Так, Как они были, да, вот здесь стоят. вы поближе подойдите. Где пропали иконы? Были. 4 иконы, говорят, были тут 16-17 века. Подаренные батюшке Ионике, говорят, с афонскими монахами. Здесь есть пропавшие иконы? Ну, ты же знаешь, всегда здесь. Своими руками все здесь, можно сказать, установлено. И так, были. Стоит. Ну что, есть тут пропавшие иконы? Чего-то не хватает в алтаре? И надо. Ну тут коробочка крестильная. Крестили ящик, да. Вот. Я его сюда вот он, да, я его закрыл, вот он. Лежит в крестильном ящике. А иконы как вот? Они лежат. Ну что, есть тут, тут чего-то не хватает? Пропали иконы из алтаря? Скажите, пожалуйста. Есть пропавшие иконы? Но чего-то не хватает. Не, ну, вы тут не были, вы не свидетель. Вы Я не можете- заходил, меня батюшка Ионикий звонил. Нет, понимаете, вы все равно не можете так точно сказать. Ну, даже если- Алтарник, он здесь. алтарник должен знать все равно лучше. Давайте вот дождемся. Все скажете. Как он поставил. Ну, Георгий, это победоносный тут. Значит, вот это. А я думал, ее нет. Вот она тут. Да. Сними. Как был. Ты внимательно посмотри. Никуда не вперед. Ничего. Не прибавилось, не убавилось. Здесь покрыли, чтобы не появилось. Старинный Фарадисия. Зафиксировали? Слова алтарника зафиксировали? Фиксируй ваши. Я не знаю, я Он- со, он со так. слов прихожу. Нет, что? Ну, Алики. человек лучше знает, чем мы с вами точно. Потому что мы так не можем знать. Ну, Мы я каждый за день это сюда и приходим. говорю, да. Да. Вспоминай. Вот человек говорит, что ничего не пропало. Я ничего пока что не говорю. А? Пока что ничего. Нет, ну он сказал, что Сейчас пока в смотрим, алтаре вроде бы фиксируем все, да. Были конкретные слова.
В алтаре вроде бы все. Это точно? Или приблизительно? Ну, Тарин это все вроде. Иконы. Да. А вот Алюпий говорит, какие-то 4 иконы, разговоры идут с Афона, были подарены. Че, нет такого здесь? Может быть, они там внутри храма находятся, не в алтаре. Внутри тоже. Батюшка сказал. Дали. Картинка. Второй зал можно Мы еще где-то пойдем здесь. Алтарь здесь нет. Сюда выходим, переходим сюда, дед снимает здесь 2 боковых алтаря, там